Здравствуйте, друзья! С вами Вадим Предко и Анатолий Петрук. Вот. И сегодня мы хотели бы порассуждать о том, как сделать, э, как сделать высокопродуктивную корову, начиная уже с маленького теленка. Да? Здесь э, существует, существует много различных методик. Э, многие спорят, там, они говорят гранула, другие говорят рассыпной комбикорм, БМВД. Мы сами поставили эксперимент, вы видели видео, там многие, многие критикуют нас, да. Но, но мы хотели бы поделиться нашими именно наблюдениями практическими, вот, э, раннего приучения телят к комбикорму и раннего приучения к полно рациону телят. То есть, как фактически в два месяца вы получаете уже мини-корову. Сейчас Анатолий немного расскажет нам. Ну давай, Анатолий, начнем из вот как родился теленок у нас, да, и как мы начинаем приучать его к комбикорму вообще. Или даже не комбикорму, а назовем это э, полнорац... полносмешанным рационом да, своего рода. Что входит вообще в наш комбикорм? В наш комбикорм входит сюда соя, кукуруза, ячмень, плюс маленьких телят, как вы видите, есть зерно кукурузы, кроме, кроме помолотой кукурузы, и плюс еще есть Сеная 10 процентов сена люцерки. Видите, как она мелко порезана. Сюда. Да. Ну есть отдельные такие вот стебельки на телята, и его с удовольствием поедают этот корм. Еще в чем одна хорошая даже можно назвать этой фишкой этого комбикорма то, что сено не дает залегать так. То есть оно как бы масса такая... Да, если взять чистый комбикорм Скушенная. без сена, он очень залегает. Теленок сверху его прижимает, придавливает, лежит, и он делается вот такой забитый. С сеном этого всего не происходит. Оно пухкое постоянно в ведре. Рыхлое. Рыхлое, так. да. Оно получается... Комбикорм, как правило, теленок пробовали мы разного возраста давать сразу же родился теленок ставили ведро с комбикормом не идет с третьего дня не идет с пятого дня теленок самостоятельно подходит к этому комбикорму и начинает его лизать очень удобно наблюдать за этим сразу же после выпайки если теленок сразу выпил молоко как правило даже можно ему показать вот берешь эту Комбикорм, ставишь, Горстку, ему, комбикорма, да, да? ставишь ему вот так сюда, и оно сразу после выпайки начинает лизать пальцы. Ты его выбрасываешь комбикорм сюда, и оно сразу начинает его отсюда активно поедать. На, второй, на вторую выпайку, если прийти уже, там на обед вы попробовали дать ему. А на, на вечер вы пришли, и уже видите, как этот теленок самостоятельно встает сразу после выпайки молока и начинает его активно лизать, этот корм. Ну а потом сразу же. Ну, самостоятельно его по, если еще несколько слов про методику раннего приучения к вкусу самого комбикорма вот так как э, немецкие коллеги нам советовали с первых буквально с первых глотков так да, да, да. кукурузу так использовать да целое зерна кукурузы целые зерна и зерна кукурузы и немного... это мы даем в том случае с первого дня с первого дня мы даем три раза в день три-четыре зерна кукурузы. Телятница берет под наблюдением, желательно, потому что людской фактор, как всегда, он видите вот это. Теленку раз в рот дали, кинули и сразу молоко, и она сразу выпивает. Но как правило, это надо делать до пятого дня. После пятого дня она самостоятельно выедает это все, вылизывает. То есть как нам объясняли коллеги немецкие. У теленка проходит идентификация самого комбикорма с основным кормом для организма, то есть источником питательных веществ. То есть оно идентифицирует комбикорм с молоком. И потому как бы считает, что это нужно для его да, деятельности. Да, да. Потом, когда уже выпайка прошла, дошли мы до сорокового дня, так как у нас выпайка проходит всего 45 дней, мы начинаем добавлять монокорм. Корм от высокопродуктивной коровы. Корм, вот, ну, это, друзья, это ТМР, Total Mix рацион, а если перевести на русский язык, это полно смешанный рацион. Да, и мы начинаем с 40, с 40 дня добавлять им. Сюда просто берете охапку, это я мало очень взял, берете охапку этого корма и просто кидаете. Не смешиваете его ни с чем, абсолютно, потому что если вы смешаете, понятно, что оно не съест этого всего монокорма, потому что у него... И есть и там и комбикорм. Нам надо, чтобы эта телка ела комбикорм, а не монокорм пока что. И оно тогда станет съест. Монокорм, видите сюда. Вот этот теленок уже проел монокорм. Видите, уже только остатки его остались. А под низом у него идет уже комбикорм. Оно слежет этот еще монокорм и дальше начнет есть дальше. То есть, друзья, выходит, что теленок у нас ест комбикорм. Приучаем мы его с первых глотков молозива. Далее он с пятого дня активно сам начинает поедать комбикорм. И уже начиная с сорокового дня мы приучаем наших телят к поеданию полносмешанного рациона. И как вы видите, им нравится, да. Друзья, у нас нету сена, у нас было сено, мы использовали сено, но... Целое и сено в вязках здесь вязали. Но мы посмотрели, что теленок тратит силы и энергию на переваривание сена, пережевывание, на жвачку. Но это не развивает рубец. И у нас есть видео, есть этот рубец, он гладкий, сосочки не развиваются. Вот по такой методике. Что касается молока, это есть уже в описании видео про молоко. Там есть несколько слов про воду, как мы используем воду. Вода у нас. А вода у нас мелким теленком. Телята, которые, как правило, еще не досягли 40 дня, им не надо много наливать воды, так как они ее просто не будут пить, они столько, сколько пьют телята вот эти. Так как эти телята, которые уже снялись с выпайки, так как эта телка снялась с выпайки, у нее должно постоянно быть много воды, так как эта телка, она за сутки она выпивает больше 15 литров воды. То есть 3, около трех ведерок таких, пятилитровых да, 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 ведерок. Три да. ведерка вот это утром налили, оно уже на обед было пустое. Это тоже удобно наблюдать, это своего рода мерка. Если вы придете сюда к вечеру, тоже будет уже пусто. Больше тоже не надо, потому что если больше дадите, начинается понос, диарея, так называемая. Вот видите, как теленок поел монокорм и начинает пить воду. Ну, воду мы однозначно забираем за час до выпайки молока и ставим снова через полтора часа, примерно после. По самому комбикорму, когда мы при... сняли теленка уже с выпайки, не стоит давать теленку больше килограмма монокорма, так как оно, монок... самого монокорма, оно еще не возьмет сколько энергии. Энергии, протеинов, да, да, катательных веществ, как, да, с как с комбикорма. Так нужно просто килограмм это максимальное количество то что оно должно до 60 дня съедать друзья что еще интересно мы видим калу этих телят он вполне сформирован и нормальной консистенции если вот некоторые спорят да, зачем ранняя подкормка монокормом но здесь все просто в состав нашего монокорма входят в том числе и живые дрожжи вот. сохранится с вот. И потому если э, они профилактируют ацидоз у этих телят и что самое интересное, если вы будете использовать а, один только комбикорм и снимете молочные продукты, у них будет сильная, э, сильный голод и они будут есть много комбикорма То есть если, мы ориентируемся минимально на 1,5 кг, то, ну, как литература описывает, да, то наши телята они готовы съесть и 2,5 и кг. И очень часто это заканчивается ацидозами. Но если вы вводите монокорм, и у них есть источник грубых кормов, а также в его составе живые дрожжи, это профилактирует ацидозы. То есть мы, мы имели эту проблему, но сейчас, слава Богу, этой, такой проблемы нет. Вернемся опять к нашим девочкам, так, которые активно наслаждаются монокормом. И Анатолий расскажет, какой возраст сейчас у них. Так как эта телка ей всего лишь 50 дней, 5 дней назад она сошла полностью с выпайки молока. Она весит 84 килограмма. 5 дней назад она весила. Я сегодня я ее не мерил. Ну, друзья, 84 килограмма это достаточно хороший результат. Если... То же самое это телочка. Это чуть-чуть слабее. 77 всего лишь килограмм. Ну, фактически, к 45-му дню они удвоили свой вес. Хотя по золотому стандарту э, американскому, только к э, двум месяцам. То, то есть, э, допустимым является удво э, удвоение веса к двум месяцам. То есть, они э, прекрасно идут, прекрасно развиваются. Но тут тоже надо учитывать и генетический потенциал. Так как здесь мы видим 50% галштина, здесь мы видим тоже 50%, а здесь всего лишь 25%. И так что не, не надо говорить, что она будет плохая, это будет хорошая. Она тоже может быть нормальной коровой, да, не слишком, она не будет нам давать 9 тонн ну, молока. Генетически ну, генетически у нее не заложено 720 кг веса, да, которое да, характерно для еще взрослого галштина. Абориген. Мама аборигенка, да. Ну вот так и, и далее здесь, здесь к чему они готовятся? Да, готовятся они к взрослой жизни. И сейчас мы перейдем в следующее помещение и посмотрим, что их ждет дальше. дальше. Как, какой рацион. Итак, телята из группы Ясельной переходят в младшие классы. Да. Вот, и что мы здесь видим? Тут же самый монокорм. Рацион высокопродуктивной коровы. Так, вопрос первый, я я сразу критикую, сам, сам, сами себя будем критиковать. Где чистая голая дельта? Почему? Я не вижу здесь чистой голой Потому что дыр. ее нет у нас. Я... Уже. А почему ее нет? А потому что мы столкнулись с такой прич... болезнью, можно сказать, это болезнь, ацидос. Когда... Ацидос рубца. Ацидос рубца. Когда мы приходили сюда на телятник, а здесь вода стояла. И мы думали, да, это так, там воды напилось сено объелось, а в самом деле это все было от дерки. Друзья, вы видите, какой сейчас фекалий, так, вполне сформированный. Вот. Этот теленок не даст солгать нам. Ему нравится этот тип кормления. Да, именно по этой причине мы не могли понять, ну, понос и понос, понос и понос. Мы даже делали исследования воды на содержание меди и особенно с железа. Мы делали там эм, Исследования на наявности криптоспиридиоза, там различных, гельмин, гельминтов э, круглых, там, кишечных. Что только мы там не, не старались придумать, но причина была банальной. Это именно голый, голые концентраты, которые точно так же ведут к развитию ацидозом, как и у взрослых животных. Вот видите, какой, какая здесь какашка. Вот. Отличная. Душа радуется, видя такую какашку. Значит, э, и того, сколько, сколько они съедают этого корма, эти телята? Но хватает только самого факта раздачи вот этого корма. Или есть какая-то фишка, которая... Есть, есть фишка, видите? Утром сюда завозят, завозят корм. Этот рассыпает его просто сюда на кормовый стол и так под называемый бордюр. Вот сюда еще. Раз. Вот приходит человек с лопаткой, раз, раздвинул его туда-сюда. Потому что есть еще в чем причина. Да, случается у нас здесь поносы тоже. Но одиночные случаи в связи с тем, что не вовремя это было все сделано. Теленок, когда поедает этот весь корм, он его рассыпает, рассувает. И к чему он стремится? Он стремится к этому. Видите, к самому мелкому на этом дну кормового стола, к самому сладкому, можно так сказать, дабы его наезд. Здесь видите, даже такая самодернь, она просыпается. Концентраты. На дно. То есть, если этот корм не смешивать, фактически проседают концентраты. Самые и... мелкие частицы корма грубого корма. Видите, оно все падает, как всегда, на дно. Как бы вы его не мешали, как бы вы его не крутили миксером, чем, чем, попало, оно все равно будет здесь, на дне. То есть... И вот постоянно надо его вспушивать, перемешивать, для того, чтобы теленок ел его. Кроме того, это привлекает телят, это возбуждает у них аппетит, это заставляет их вставать и снова подходить, есть. Сейчас мы отойдем, и они станут. Вот видите, когда телята перешли сюда, этим телятам 70, по 70 дней в этой клетке. Друзья, отметьте, что мы называем мини-коровами. Посмотрите на их на ихние рубцы, как развиты, да? их Ихни, ихние животы. Да? Именно рубец развивается на таком типе кормления, развивается рубец. Этим телятам уже к трем ну, по три месяца, будем как говорить так, не будем там по дня уже. Ну, ну. теперь еще, еще, еще один вопрос. Здесь не видно сена. Где сено? Почему сена? Почему нету сена? Ну, мы ушли от сена. Тоже мы ушли от сена, потому что, когда теленок ест монокорм, мы заметили, что теленок, этот теленок, съест на три килограмма больше монокорма, как съест килограмм сена. Оно съедает это грубое сено, и получается, что оно потратило то же самое количество энергии и времени для того, чтобы съесть один килограмм сена. Да, но оно не получает того количества того, белка, возьмет, энергии, да, питательных моноклорма. веществ, да. витаминов, минералов, которые оно получает с монокорма Но между тем, никто не мешает, например, вот к этому теленку пожевать соломы. Солома у нас из э, синяка Она, вот, оправляется Чистая. в теленок. Видите? Отличный фекалий. Можно брать его эта телка, она может дать может дать и 9 тонн и, и больше то есть такая телка готова потреблять от 20 до 25 килограмм сухого вещества на раздое потому что у нее развивается рубец с детства вот. ну, кому, кому не хватает структурированной клетчатки, они себе вот могут взять и пожевать соломы хотя это редко происходит вот телята регулярно жуют жвачку вот, имеют отличный текст. Вот посмотрите, смотрите, когда мы отошли от кормового стола, как телята встают и начинают есть монокорм. А просто лежали, все лежали, ждали, когда им подгорнут, разгорнут, спушат этот корм. То есть, друзья, фактически начиная с этого возраста, Хорошо. так у нас абсолютно одинаковый режим для таких телят и для взрослых коров. И воздается монокорм. И он и, и и люди постоянно с ним работают постоянно его переворачивают и делают его доступным и всегда свежим для теля и даже не несмотря на то что мы всего лишь один раз в сутки рождаем свой свой монокорм в любое утро время пары года так Да. он он э, на утро на утро мы имеем около 5, 5 перейд и они нормального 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 качества мы их еще используем для кормления коней. телок или коней да. друзья обратите внимание еще на воду вот все это возможно только если есть источник чистой постоянно, вот. постоянно, постоянно чистой доступной воды в необходимом количестве вот. когда у нас стала такая проблема вот. И мы сказали директору, нам нужен источник воды для телят. А у нас раньше были клапанные поилки. Вот. Есть Автопоилки, Еще... Типа. Автопоилки. Вот еще есть крепление от них. Вот. Тогда он придумал такую систему по типу вот этого унитазного бачка. Вода с самотеком приходит сюда. И с помощью поплавка. Там поплавок стоит, набирается определенный уровень воды. И сразу же Раз в сутки эта поилка вымывается, прочищается пупка. Есть человек, который этим занимается. И эта вода свободно сюда попадает с этого бачка. В этот бачок так же само каждое утро человек, который убирает это все, моет. Он берет горстку свежегашенного в окна и просто кидает в этот бачок. Все, это тоже своего рода дезинфицирует воду. Да, это дезинфицирует воду и очищает бачок. В окно как правило, оно рассасывается. Ну и, и, ну и, конечно же, мы вам покажем, что это выливается, какие эти телята дальше встают. Сейчас проследуем, посмотрим на этих... Мы называем это мини-коровы или, или монстры. Посмотрите вот. на этих коров, на их, на их рубцы, на их животы широкие спины эти вот. Вот они, мини-коровы. Такими они стают, если вы с раннего возраста начинаете кормить их комбикормом. Дружить, дружить с ними. Да, да, даже не комбикормом, а полно смешанным рационом. Вот это последний тренд. Вот. Возможно, со временем это изменит, еще что-то придумают. Но сейчас, вот, как говорят немцы и хвалятся, это последнее слово, да и американцы. Вот. Не знаю так ли это, но оно работает, видите, это уже не просто голые слова, оно работает. Вот таких вот монстров вы получаете в каком возрасте? Это? 5, 6. 6 месяцев. 6. Да. Это 7. Сюда. Это вот, 4, вот 6 месяцев 6. вот такие вот монстры. Они уже... да, 6, 7, Пущи 6. в рост со мной. Вот этот дружочек, смотрите. И тоже взгляните, видите, генетика, от чего зависит генетика? Вот это и это. И вот этих две вот этот э, серый, это порода буйвол обыкновенный. Черный, это тоже невозможно. Черный, это переходная стадия от буйвола обыкновенного к галштыну А вот это вот типичные северноамериканские галштынки которые вырастут и будут иметь 720 килограмм аж легенько. Они уже сейчас в рост наш. Что с ними будет, даже тяжело представить себе. Да, и вот они активно поедают этот монокорм конечно же сбалансированный по всем показателям поедает этот комбикон и конечно же друзья не забывайте что э, думать думать о рационах о полноценности рационах нужно начинать уже вот с таких вот телят самых маленьких и им уже считать все показатели и НДФ и Баланс азота в руце и все-все-все показатели, показатели, которые сейчас вот доступны. Да, макро- и микроэлементы, Да, мак... все у них было... Сейчас это все доступно, есть программы, есть исследования, которые в Украине уже доступны. Вот. Э, так что э, задавайте вопросы, подписывайтесь на канал вот. и желаем успехов вам в выращивании ваших телок.